Так, друзья, ки выехали на поле. Димон привіт. Що, начинаем мы в цьому році с саксончику. Димон, засыпай. Так в общем, поставили сейчас сеялку. на 5 штучек на метр. мы ну, сейчас подивимся. Трошки есть протяжка. Сейчас глянем, как оно будет получаться. Может, убавим на, на одни. Мы, получается, сейчас поставили. Так, 30 диски у нас. Так. Э... Яку мы поставили. Димон, а яку мы поставили? 15-21, да? Ой, поставила 15 21. Вот это оно. 20 сантиметров между зернинками показывает 5 на 6. Но я не знаю, я всегда сиял у меня всегда примерно 20-22 сантиметра между зернинками было на старой сеялке. Возможно, сейчас подрастаем на э, на 14 21. 14,21, это у нас будет 8 на 26 привод. Это будет 4,7 штук на метр. Ну, сейчас глянем. Ну, кукурузу мне, иначе, их трошки посеял я реденько. Кукуруза у нас, это что получилось? 4,2 на метр, да? Ну, может и нормально, конечно. Мы обычно своей селкой... Такого точного висила не добивалися. І, в принципі все було добре. А тепер сейчас як є у нас можливість добитися ідеального. Ну як, не ідеального, а більш-менш доброго висіва. І тепер я не понимаю, що мені робити. Я знаю, що густо не пусто, вроді бы і густо не Ну, В общем, сейчас кружочок два зроблю. Уже там на масиві порився. разрыв метр примерно подивимся расстояние померяем ну, я такие бы так и не представлял в общем вперед так друзья крым пронесли этим рулетку крым уже на а К... В тракторе вот тут должна быть вот она была четко отдали не знаю по глубине конечно ну, мягко трактор валится наверное сейчас чуть-чуть вымелым. так вот тут должно быть но где же ты тайл я не могу. Я хочу на камеру, все. Как бы с камеры и все четко. Так, тут уж есть. А что, тут пропуск? А, есть, да. Ничего себе. Так, раз, два, три, четыре, пять. Все, сейчас одну найду. О, о, глядь, четко. Вот тут буду сейчас. Влаги, конечно, полно. Вот, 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 четко. А ну рулетку. В общем, далее не буду. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Сейчас рулеточкой. Так, глубина. Шесть. Ну як забарануємо, буде глиб глибше. Чуть-чуть надо вимірити. Так, тут дивимося. 22. 23. 22. Ну і не знаю. Густоту, наверное, не треба представляти, да? 22. А що ти там не нарив? Я нашел і зарив. 23. Ну давай ще. эх елки-палки. Так, все хорошо. Начиналось. Так, ось, есть. Вот тут должна быть. Че выкинул, блядь? Так, ладно, тут или пропуск, или выкинул. Непонятно, но нема. А, есть, давай. О, забыла. И сейчас я прям на камеру получается. Так, и что тут у нас? 22. 25. Я не знаю, я думаю, что густота нормальна. Фу. Хотя там у нас стоит выстрел сейчас на 20. Так, конечно, друзья, и видео затягиваю, но без всего никак. Так, как бы сивалка не нова. Где? Где? Так. Опять выкинул. Или нет? Это уже выкинул точно. Так, ладно, сейчас сюда. Так. О, раз лежит. Так. Ох, ты рулетка, Двадцать два. Все. Раскладка мы настраиваем. Трошки вымеляем. Вот Уже... Хай, здесь на 5 сантиметров сделаем. Так, так. Тут ставим на троечку. Вот трешки глубоковато. Давай сейчас еще я опустю и глянешь, может и трошки еще назад завалить. Чуть-чуть. Так, так вроде добро. Так. Добро. Так, друзяки, Саксончик висіяна Шмасу Все тихенько. Так, далі будемо висівати, друзі, Євросем. Що ти з Чута шу. Та, та, та приїхав, та, якось? Я цей так як ти раз. Далі ми сіємо Євросен. Бамонт на другому участке буде з другими гібридами. А ти, ти там останні? А чого ти цей виставиш? В Євросем, я ж кажу, а ти достаєш на євросен. Достаємо, сейчас старк съем. Так, друзі, старк. Ну такий красий. конечно, калибровка бомба. Так. все у нас такие обробки. Так, вот такое. NSX 8004 Stark. Ну, конечно, бомбейский. Бомбейский. Значит, Будовин на тем у нас поле. Э, тут 30 гектаров будет у нас на этом поле Старк и Саксон. Ну, возможно, на краю еще будет бамонт, если не хватит Старка. Да, друзья. Працюємо дали. Что нам мыло наварило. Что нам мыло напекла. А напекла? Ты уже что тут? Лягаешь? Так, что обид. А я видеокамеру подожду. Видел? 18+. А, хорошо. А тут у нас мистинка. Гарно.

Кто кушает, всем приятного и нам приятного. <решил> Не дают поесть. Далее у нас Агроритм. А, ты подожди, нам же надо шо? Так, это у нас Бамонт. Бамонт. Бамонт, все Бамонт. А это ба Альдозор в этом машине получается. Да. Так, сиим Бамонт. Так, Бамонт у нас вот такой. Мельче трошки Бамонт, чтобы не пришлось сейчас переставлять диски. Не придется диски переставлять сейчас. Ну, сейчас подивимся, что покажет. Ну, это как раз на 2,5 диск вот четко. Может, не будем полно засыпать? Давай, наверное, только это, высыпаем пол мешка, я съезжу туда назад, чтобы не ссыпать дружок. Ну, сейчас двойники, как попруть, так будет нам. По чуть-чуть, ячеечку, засыпай. Так, май же мы высеяли, ну, тут будет меточка, туда я еще поеду. Трошки будет, возможно, у нас старка. А назад приеду, будет четко уже бомон. Тут даже бато насыпаешь. Я чейки чисто закрыть. Ох, это демо! Это единственное, что, конечно, неудобно по демо. Это надо все высевать, досевать. Калибры разные. То и да крупно семка, то мелко. Крупно, конечно, ложит четко. А трошки мельче фракция. Все, начинают двойнички и ты. И уже отсекатель и, и отсекатель уже кручу, кручу и все равно, все равно проскакивают. Ну все, я туди назад поїхав, сейчас гляну, що покаже комп'ютер. Так, друзі. Далі у нас, значить, що висіяли ми Альдозор. Так, ось такий альдозорчик висіяли. І тепер у нас буде на цій демці Лімагрейн. Це Грандстаровський Лимагрейн. А назва под низом, так? Да? А, вот LG50479. Это мы получали на помощь от Дара. Вот такой пассивмат ну, есть трошки лушпыня В общем, интересно, я говорю в интернете, лимогрен стоит по 5000 примерно такой мешочек. А мы получили его по чем? По 7, по 7,5. Допомога нам посчитала, чтоб меньше дать. Так, значить буде у нас лімагрейн зараз 5 пасівних. Так, це ще альдозор на один участок. І буде отака ось одна, друзі, отака загадочка. Отримали ми такий мішечок. Пасівна единиця. Значить, теж на демку. Попросили нас, щоб цей гібрид... Пострельновався з більш дорогими гибридами, то есть лимогрейн у нас буде. Так. Мішочок, значить, без назви. Такий пассиматик. Ну, подивимось, сам я не знаю значить що це за гібрид. Немає ніяких розпознавательних знаків. Самому, значить, цікаво. Ну, я думаю, эта линейка какая-то потому что раз он будет соревноваться, соперничать с лимогрейном, значит, что-то интересное. Так что все покажем. Будем ставить меточки тут. Лимогрейн. Сейчас мы пока мы засыпали один мешечек. Може при диски переставляти. Ну хоча такий він кругленький. Диски троєчка. Ну є лушпиня. Що цікаво, український виробник вже не допускає лушпиня. А лимогрейн... Ну так, є лушпиня. Лимогрейн подороже, а лушпиня вони собі дозволяють. Так, ну что? Сейчас проверим, если что, потом весь засыпал. Вперед!